за счет дополнительных средств, которые выделялись правительством Новосибирской области. Мы обозначили 10 объектов. Один из них – улица Киров, проезжая часть. Данный объект непростой, тяжелый, прежде всего своей шириной. Движение очень интенсивное, 174 миллиона, почти 2 километра. Приступили больше недели назад к фрезерованию. Со среды выходит подрядчик на укладку асфальтобетонной смеси. За 1,5 недели должен закончить работы полностью на этом объекте.